Доброго дня вам, дорогие коллеги. Сегодня 6 березня, 25-го, приехал на рыбалку. Заход хороший на лед. Лед тоже хороший, но дуже слизько. Надо идти в эти и одевать на чоботы. Ну, что я вам скажу. Пытался, приехал, закормил, на место пришел туда, закормил 4 луночки. Ага, на Одну на мармышку поставил, одну на карамысло две поставушки. Потом бегал за ними, ловил их по, по всему льду. Удочки в санки понесло. Ветрюган такие сносы, это пипец, братцы. Наверное, метров 30, наверное, в секунду. Ага. Ну, просиди вот это до 12 часов. Ни одной поклевки, ни одной поклевки. Дивлюсь, мимо меня хлопцы идут на двое рядом там палатки поснимал, думаю, не. Да, в общем, до да кормы в лунки. до да кормы в лунки. И вырешу приехать завтра. Палатку забуся. А без палатки дела не мая, брат. Ну, это стуки сдувает, санки, как погнало, еле догнал санки. Вот такие. В общем, будем дойдеться завтра. Давайте, до завтра, дорогие тут бачите беседочки тут хорошо хоть и платно но ничего можно приехать и вид почеты хорошо тут такие справа хорошо до завтра давайте до завтра завес тоже хороший этот песочек вот. можно не бояться но я вам так скажу что это наверное еще, может завтра завтра у нас пятница да да еще в субботу а потом уже заход будет потому что там где заход там ред. ну, это быстро там оно растает вот. вот такие то справа так. выключаемся Выезжаем, сейчас выезжаем на трассу. Пусты.